Всем привет! Сегодня приготовим домашний мягкий хлеб. В миску я просеяла муку около 1 килограмма. Добавляем соль, сахар, высыпаем дрожжь. Все это перемешиваем венчиком. К сухим ингредиентам добавляем теплую воду по частям. И также добавляем растительное масло. Замешиваем тесто. Тесто будет достаточно мягким. Руки смазываем растительным маслом, чтобы не прилипало. Кладем тесто в миску, накрываем и убираем в теплое место. Тесто простояло около 2 часов, за это время оно подросло. Скорее смотрите вторую часть.